что я помню из детства? Ну, например, зима, вечер, поздно. Я лежу, но мне не уснуть, и приходит папа. Я слышу, как щелкает замок, шуршит плащ. У него был плащ такой, песочный, японский. Жутко шикарный. Я шлепаю босыми ногами в коридор. А на мне пижамка такая махровая, с воздушными шариками. Я щурюсь от света, папа смеется. Так только он смеется. Я прижимаюсь к этому его холоднющему плащу. Вдыхаю запах снега, бензина. Чувствую ногами холод. Это с папиных ботинок снег натаял. Папа берет меня на руки. А мама? День сегодня дурацкий. Ресторан идиотский. Ты вот заказал Калифорнию с Тобика, а я, например, за тебя замуж хочу. А спать с тобой не хочу. Вернее, хочу, но нельзя, потому что ты женат. И это значит, что, чтобы побыть со мной, тебе каждый раз надо будет врать. Каждый раз. Перед уходом и при возвращении, а потом ты начнешь врать мне, а потом себе. И со временем от тебя вообще ничего не останется, кроме вранья. Ты извини, мне надо ехать. И я вообще Калифорнию ненавижу. Особенно с Тобика. И вообще суши не ем. Ты как с другой планеты. Мы с тобой инопланетяне друг другу. И я пошла. Вот сейчас тебя в щеку поцелую, и все. Да? Да, я так решила. А ты ушел бы от нее ко мне? Я бы тебе дочку родила. Научила бы ее смотреть в окно и играть в людей. Ну, пока.